Стиральная машина Индезит стучала, а теперь еще и не крутит. Едем разбираться. Первым делом снимаю движок и осматриваю щетки. Щетки полностью стерты. Собственно, из-за этого барабан и перестал крутиться. Будем их менять, а также проведем техническое обслуживание движку. Движок заберем в мастерскую. А вот стучала она из-за изношенных амортизаторов. Амортизаторы меняем сразу. Кстати, ресурс этих деталей можно продлить. Главное не перегружать машинку, а между стирками делать паузу минимум полчаса. С движком разбираемся следующим образом. Снимаем старые щетки и продуваем от щеточной пыли. Затем мелкой наждачкой шлифуем коллектор, а после полируем его губкой. В результате получается вот такая красота. Затем чуть скругляем щетки, ставим их на место и запускаем движок, чтобы они притерлись. После всего этого едем обратно, ставим движок, проверяем машинку и едем помогать дальше.